И всем привет, друзья, с вами я, Марсель. Сегодня у нас включилась сигнализация в коридоре. Сигнализация. Слушайте звук из коридора. Говорят, что, наверное, пожарного нужно вызывать. И я не знаю, что делать в общем. И что делать-то? Ничего. Просто лежать, пока сигнализация не прекратится. Сквозняк, говорят. В общем, либо пожарных вызывать, либо вообще не пожарных вызывать. Что там? Ничего. Если сигнализация идет?